Добрый день, друзья! С вами компания Зорница. Меня зовут Александр. Сегодня для вас расскажем о костюме Remington Blizzard Yellow Waterfall. Что из себя представляет данная модель? Это троечка. Вся модель выполнена из мембранных тканей. Хорошо держит воду, хорошо держит ветер. Что мы имеем? В конце, кстати, видео мы ее потестим, так как, по-моему, никто ее не тестил на видеообзорах. Куртка сделана довольно хорошо. Преимущество данной модельки в том, что здесь рукава идут отдельно от самой куртки. То есть, когда вы начинаете взводить ружье, у вас рукав не задирается, соответственно, куртка не поднимается. То есть здесь отдельно полностью существует сам по себе рукав. Куртка оснащена кучей разных карманов, разной глубины, разного формата. Это, соответственно, здесь карманы. Раз, два. Кстати, эта моделька, по-моему, имеет больше всего карманов. Здесь карман без замочка. Здесь тоже, то есть, чтобы удобно было руки засунуть и погреть их. Потом здесь карманы идут на липучки. И дополнительно они идут на магнитах. То есть здесь магнит с кармашки. Очень глубокий для патронов. Конечно, очень глубоко. Плюс здесь тоже карман идет. Итого получается, что у нас? Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Это только на лицевой стороне. Плюс карманы на рукавах. Сюда можно положить, в принципе, мобильник. Здесь нету. Вот получается у нас 4, 6, 7 карманов только на лицевой стороне. Манжеты выполнены на липучках, что позволяет хорошо регулировать рукав. Имеется регулировка по пояснице. Здесь натягивается и здесь, соответственно. Еще эта моделька оснащена регулировкой капюшонов. То есть здесь в двух местах и подзатылочная часть. То есть достаточно плотно прилегает. В данном случае я нахожусь в кепке. У нас сейчас примерно температура градусов 10-12. Как бы достаточно прохладно. И ветер дует сильный. Но в данном костюме мне очень жарко сейчас. Ветер не продувает. То есть если мы полностью укутаемся, все, даже в кепке абсолютно тепло, ничего не дует, все отлично. Это второй слой куртки. Идет курточка пуховая, но здесь не натуральный пух, здесь искусственный пух, поэтому стирать ее можно, в принципе, без проблем. Тоже кармашки имеются на этой модельке. Здесь, то есть данный слой, в принципе, можно использовать дополнительно в осенне-весенний период. Если не слишком холодно, нету сильного ветра, то, в принципе, можно просто в ней находиться. В нижнем слое утеплителя, в данном случае у меня здесь идет термобелье ремингтоновское, то есть достаточно тепло. Данная моделька, что у нее интересно, есть тоже регулировка нижняя, но регулируется она отсюда. Элементы скрытны в кармане, то есть у вас висюльки не болтаются там по штанине. То есть, на мой взгляд, как интересное решение. Это штаны. Штаны имеют тоже несколько карманов боковых. Здесь карманы идут на застежечках, тоже достаточно глубокие карманы. Обратите внимание, что все карманы проклеены, не попадет сюда ни влага, ни ветер. То есть абсолютно все карманы на данной модельке, на верхних слоях, они абсолютно все проклеены. На данной модельке штанов имеются еще замочки, которые полностью открывают штанину. То есть если вы после охоты сели в машину и вам жарко, открыли, то есть полностью штаны, как шорты. На мой взгляд, очень удобная функция. Манжеты на штанах прорезиненные, поэтому очень удобно их одевать на высокие сапоги. В данном костюме представлены усиленные вставки на локтях.
дополнительная ткань, потому что эти места чаще всего протираются. Также представлена на куртке такая же вставка для того, чтобы ткань не протиралась. И, соответственно, на штанине в этих местах тоже дополнительно сделана вставка. Данные костюмы представлены в двух цветовых гаммах. Это получается Yellow Waterfall, больше предназначена для охоты на водоеме, и в цвете фигур данная моделька больше предназначена для охоты в лесу. Как мы обещали, сейчас проведем тест на влагонепроницаемость. Проблема любой ткани, если ты начинаешь ее трогать, то она начинает пропускать в том месте, где ты попытался ее потрогать. Вот в данном случае мы проводим. Давай сольем ее обратно. Отряхнули. Соответственно, промокнуть куртка не промокла. Салфетка сухая. Ну, в принципе, заявленную она держит. Куртка сухая. С вами была компания Зорница. До новых встреч. Пишите в комментариях, на какой товар вы хотели бы видеть обзор. Всего доброго.